В июне прошлого года Сосновоборский мостик влюбленных приобрел свой поначалу столь непривычный, но в итоге так полюбившийся многим вязаный вид. В итоге получился модный арт-объект. Но в этом году сотрудники библиотечно-музейного комплекса приготовили для горожан новый сюрприз и решили кардинально изменить внешний облик городской достопримечательности. Почти год назад сосновоборцы массово вышли, чтобы добавить в тот сквер домашнего уюта. В тот раз в Биатске 100 деревьев и фонарных столбов приняли участие все желающие горожане разных возрастов. В основном это были представители разных организаций. Получившийся арт-объект долгое время радовал сосновоборцев. Сейчас местная достопримечательность стоит уже в обновленном виде. Обвязку сотрудники БМК сняли еще в воскресенье и покрыли мост первым слоем краски. Сделано это было в честь Дня музеев. Ежегодно в этот день БМК проводит различные мероприятия для горожан. В этом же году было решено просто сделать подарок городу. Как нам пояснили, на какое-то время отказаться от идеи с обвязкой – мера вынужденная. Все-таки сибирская погода, да, условия погодные дают о себе знать. И обвязанные вот эти, то, что было обвязано, оно уже просто превратилось, ну, не в очень хорошем состоянии было, непрезентабельное, так скажем. А вот, потому что грязная, мокрая, грязная и несмотрибельная. Ну а мы вот так решили. Мы решили, в общем, подарить сосновоборцам и городу позитивное настроение и яркие краски. Разноцветными красками покроется весь этот сквер 1 июня в 12 часов. Причем преобразятся во все цвета радуги не только мост, но и сотрудники БМК вместе с пришедшими на праздник горожанами. В честь Дня детей здесь проведут День радуги. С веселыми играми для ребятишек, а также познавательной программой и увлекательным мастер-классом по рисованию для всех желающих.